нам сегодня пришла настоящая зима. На улице сильная метель, и мы хотим показать вам, как прошло наше утро. Встречаемся с нашими мокрыми носиками. Кормим их. Снежные собаки. Потом идем на дальний кордон кормить наших дикарей. Насыпаем корм, заливаем свежую воду и идем в сарай проверять самых маленьких подопечных. Растапливаем печь, забираем дары курей и идем завтракать цыплячьей кашей и запивать компотом. Вот такое утро сегодня на хуторе.